В ефірі кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю! Ось уже два роки у Харкові активно працює Федерація спортивної боротьби. Очолює її Євген Ручка. Він бачає серйозні проблеми у розвитку вільної боротьби і намагається вирішити найскладніші питання. Як же його доля зв'язалась з цим видом спорту? Давайте з'ясуємо спершу його біографічна довідка. Євген Ручка народився у Богодухові 21 вересня 1979 року. Із 10-річного віку почав займатися вільною боротьбою. Першу перемогу здобув вже через кілька років у спартакіаді школярів України, що проходив Євпаторії. Життя спортсмена було досить насиченим. До 20 змагань на рік. Євген Ручка здобув звання майстра спорту, став переможцем Кубка України і міжнародного турніру Кубок Чорного моря. На теперішній час займає посаду президента Федерації спортивної боротьби у Харкові. Тож через вирішення організаційних питань не залишає часу на тренерську діяльність. В житті цінує порядність, дорожить родиною і не визнає расизма. Євгій, я приветствую вас. В програмі Вечірня Кава. Добрий вечір. Добрий вечір, Ірина. Евгений, вы возглавляете Федерацию спортивной борьбы города Харькова. И кому как не вам известны проблемы в этой сфере деятельности, потому что у вас большое и успешное прошлое в спорте. Скажите, какие проблемы на сегодняшний день существуют? У вы нас знаете, в Федерация борьбы города Харькова, спортивная борьбы города Харькова, которую я возглавляю, мы уже трудимся около двух лет. Мы наша основная задача моя и моих коллег, которые мы вместе этим занимаемся, это создать систему, при которой воспитание детей борцов, от начинающих, когда ребенок приходит в зал первый раз, и до спортсмена высшего спортивного мастерства, создать эту систему, при которой бы мы могли бы детям дать все, все те условия, на которые они заслуживают. То есть проблем очень много, и самая большая проблема это, конечно, как бы не парадоксально было, это проблема финансирования данного вида спорта. Это олимпийский вид спорта. Ну, финансово... Финансирование государственной программы по данному виду спорта очень слабенький. Скажите, а как ситуация вообще обстоит с этим видом спорта? Насколько дети интересуются? Были детские и юношеские спортивные школы. Зачастую они сейчас перешли, которые на коммерческие какие-то отношения есть. И есть, конечно, какие бесплатные, то есть за финансирование города. Вопрос в том, что они-то не пропагандируются. То есть э, очень слабая пропаганда здорового образа жизни. И в этом, в этом мы а очень что цельствуем. вы, что, что, вы делаете, вот как федерация? Мы как федерация э, пропагандируем, пытаемся ремонтировать залы. Вот мы отремонтировали сейчас за 2015 год, отремонтировали зал в Харьковском государственном высшем училище номер один. Борцовский зал, вот именно. Остановлюсь на том, что мы отремонтировали, сделали его современным, который отвечает всем нормам подготовки спортсменов. Сколько стоит сегодня вот месячная плата, хотя бы средним обучение такому виду спорта для одного? Вы спорта? знаете, я не, не могу утверждать, что везде, но зачастую занятия спортом, борьба. Вольная борьба – это бесплатное занятие для детей. Да? Да. Угу. То есть не могу сказать, что это везде. То есть то есть, есть секции, где там берут там порядком там 150 гривен. Вот вы говорите, что были, был период, когда залы были пусты, дети не приходили. Ну не то, что они были пусты, они были менее популярны менее популярно вот, было, было такая, знаете, вот, нельзя сравнивать, но была такая плеяда футбола. Ну, приезжал за полчаса до футбола и см, смотрел, там дети приходят, они чисто одеты, форма, все аккуратно, зеленое поле, свежий воздух. Спонсирование, да? Все отказывается финансам. Ну, почему родители хочет отдать, захочет отдать на борьбу, где зал не соответствует не санитарным нормам, никаким, угу. то есть условий для занятия спортом, Желают, чтобы они были быть лучше. лучше. Да. Скажите, у вас есть какие-то перспективы? Что вы планируете помимо финансового обеспечения? Может быть, у вас есть какие-то планы, которые вы уже начали сейчас внедрять? Сейчас вот проект последних дней, там мы создали клуб на базе Федерации спортивной борьбы города Харькова. Мы создали спортивный клуб Олимпик. Задача в системе Украины борьбы создать клубную систему. Если будет клубная система, Uh -huh. Uh -huh. Это будет большие финансовые вливания uh -huh. в борьбу. Евгений, вы знаете, мы с вами, вот, наверное, это будет для вас не секрет, пообщались с вашим тренером. Он вас знает уже с малых лет и по большому счету мне было любопытно узнать его мнение, как он оценивает вашу работу на должности президента Федерации. Ну, мне самому интересно. А давайте послушаем. Давайте. Но на самом деле, вот с приходом его на, эту, на этот пост, когда ему доверила общественность городская, тренерский совет, доверил ему вот этот возглавит президент федерации города Харькова, на самом деле очень сильно сдвинулась во всех отношениях работа и в финансовом, и в организационных планах. То есть, опять это к тому говорят, что у него настолько неординарное мышление, и настолько он быстро реагирует в любой ситуации, принимая решения, и очень он, и очень на самом деле он любит борьбу, и отдается вот все, всем отдается этой борьбе, и решению вопросов, задач, именно проблем. Ну, со стороны, наверное, виднее, так себя, знаете, себя тяжело оценивать. Не знаю, мне приятно, но нам есть над чем трудиться еще. Я узнала, что у вас есть еще юридическое образование, вы заканчивали университет Бандурки. У меня три диплома в высшем образовании, сейчас я учусь в аспирантуре э, Института, э, Академии физической культуры. Ну, самом... это вам помогает в реализации каких-то осуществления проектов, да, юридические какие-то вопросы? Это была мечта моего папы, чтобы он хотел стать юристом. Папа хотел стать? Да, папа хотел стать юристом, он вообще у меня врач, был санитарный врач. И кто хотел, чтобы в семье был юрист. Uh -huh. И когда я пошел в Институт физкультуры сразу после обучения в спортинтернате, я поступил на информационное обеспечение. То есть и пошел, и папа, как бы, ну, все-таки мы об этом говорили. Он говорит: ну, начни быть у нас там юристом. И так сложилось, что я поступил в, на военную службу в спортивную команду Динамо. То есть, получается, я еще отслужил срочную службу. И когда за, по заканчиванию срочной службы меня взяли на контракт, еще служить, я отслужил 6,5 лет у, в армии, да, украинской армии. И тогда был приоритет, если ты работаешь в структуре МВД, это Динамо было, это внутренние войска были, и я пошел, поступил в университет внутренних дел по льготной оплате. Вы лейтенанта не получили? Ви знаєте, не було такої задачі получить лейтенанта. И это заочно, В принципі, якщо я принес диплом і это... настаивал би на ероделя, я закончил службу прапорщиком. Триває вечірня кава. Є сьогоднішньої програми, вважає, що героєм можна стати, якщо щось небудь робитимеш. Про його героїчні поєдинки далі. программе «Вечерняя кава». До нашей студии завитал заслуженный мастер спорта Украины Евген Ручка. Ну, я не могу не коснуться вашей спортивной жизни. Ну, давайте коснемся. Прежде всего, наверное, опять-таки, я предоставлю слово вашему тренеру. Было очень интересно узнать, отличались ли вы от других детей, вот первое впечатление вашего тренера. Только он перешел, переступил порога зала, вот я увидел, и мне вот что кинулось в глаза первое. Это вот его такие карые темные глаза и широкие плечи. То есть, ну, как бы все дети в основном в этом возрасте в 90 лет, они примерно одинаковые по своей фактуре. Ну, есть, конечно, кто-то как бы физически покрепче, но так не выделяется. А у нее были очень широкие плечи и черные кары, такие глаза горошины темные. Вот это он вот так вот первое впечатление. И была такая ситуация, мы поехали в лагерь уже, потом пару лет потренировались, и поехали в лагерь спортивный. И там была эстафета. И это даже я ему часто об этом вспоминаю, говорю, что вот. И была такая эстафета, мы командами участвовали, и там стояли обручи, пять обручей. И надо было взять фишки такие, выставить по центру их. И они такие чуть-чуть длинненькие. И получается, все брали за верхнюю часть фишки, и когда они отпускали, она расшатывалась и падала. А задача была поставить в каждые пять обручей, в каждый обруч поставить эти фишки и назад потом собрать, и чтобы они не упали, и быстрее это все сделать. Так вот, единственное, Женя, который брал за низ под корешок, ставил, и она ни одна фишка не падала, и вот он пробирал, и как бы быстро все... Я за этот, этот случай, кстати, не помню такой. Почему выбрали этот вид спорта вы? Так получилось. Ну, обычно я учился в обычной средней школе, 43-й. И очень любил баскетбол. С моим ростом, ну как бы баскетбол и, я, и мой рост тогда это небольшого роста был, ну как бы не сильно. Но мне очень нравилось и тогда вот, ну от нас ушел тренер. И вот я тут как-то на спорте так, так не сильно стал заинтересоваться там с ребят. Ну обычная школа, обычная средняя школа. И пришел тренер по борьбе, записал записывать ну, ребят в класс. Вы знаете, весь класс пошел. Интересно, а девчонки тоже пошли? Нет, тогда еще не было женской борьбы. Понятно. Вы знаете, вот, у Три, вот Юрий Викторович вот, очень большая такая, знаете, психологическая, он может убедить. Вот, ну, ну, не знаю, вот он пришел, рассказал в вот классе, чего так сейчас... Это он пришел? Да, да это он пришел, угу. это я его первый набор. И вот он пришел в класс, рассказал ребятам, что они увидят на борьбе, и вот весь класс 90% пошел. Я не пошел... Потому что ну, не любил я, борьба для меня была, наверное. Вы ну, не пошли? Я не класса. пошел. Парадокс. Вот. И вот они мне все время рассказывали, что они изучали. Я говорю, ну что вы там ходите? Давайте я схожу, посмотрю. И вот пришел в зал, и так, ну, мне там дали побороться. Я там с одним поборолся, со вторым, третьим. И так успешно <laughs> довольно. А давайте тогда поговорим о ваших достижениях в спорте. У меня не феноменальное достижение в спорте. Чемпион и... Украины это не феноменально. <laughs> ну, вы знаете, я такой максималист. Ну, я говорю, как, как я... Я мог бы достичь большего, если бы, наверное, больше трудился, больше верил в себя. Ну, вот я этим, этим ребятам, с которыми я сейчас разговариваю, которые сейчас тренируются, я вам говорю, не повторяйте ошибок, которых я совершал. Наверное, где-то не дотрудился, где-то не добежал. И... Евгений, вы знаете, вы сегодня рекомендуете своим э, ученикам, а у вашего тренера до сих пор гложет один вопрос. Не знаю какой. Давайте узнаем, о чем он задумался. Что, он, он тут что это за история такая была, да? Знаете, у меня вот с ним связано таких два этапа. Вот по молодежи я очень сильно рассчитывал на него, и он был очень сильно готов. И, а у меня в этом весе было два моих ученика. Это Осмаков Роман и Женя Тручка. Вот, и как бы Рома по юношам был чуть-чуть получше, а Женя вот в этот момент, когда вот юниорский возраст до 20 лет, очень сильно начал добавлять и расти как спортсмен. То есть у него он очень э, начинал уже более стабильный, надежнее бороться. И по молодежи вот э, э, они встречая встретились, по-моему, за выход в финал вместе. Я что-то был уверен, и я знал, и, и ждал, и понимал, что ну, он должен выиграть по-любому. То есть он намного был лучше уже... Ну, ну и так сложилось, и мне даже сейчас интересно, то есть эта схватка была, вот он отборолся, так как проиграл, или отборолся, отдал, чтобы Роман выполнил мастера спорта. Он на тот момент был мастером спорта, вы понимаете, а Смаков не мог выполнить норматив мастера спорта. И мне вот было интересно, думаю, неужели вот это Рома тогда мог у него в таком состоянии выиграть, или вот Женя ему по-дружески отдал, чтобы вот выполнить норматив мастера спорта, как бы эти соревнования особо не решали, никакого выхода не было там на Европу, на мир. Но вот он именно, думаю, наверное, поступил как-то вот по-дружески. Ну такой сложный вопрос. Сложный вопрос. Кстати, это были соревнования отбора на чемпионат мира и Европы Юрий, ты чуть ошибся. И вот в 1999 году был чемпионат Европы в Риге и чемпионат мира в Сидне, в Австралии. И это была, да, полуфинальная схватка. Полу полуфинальная схватка, да, и я проиграл в полуфинале. Ну, наверное, пусть это будет загадкой. Но я и до сих пор не могу ответить на этот вопрос. Давайте еще один период вспомним, которым гордится ваш тренер. Ну, давайте. Если у него были вопросы, вы все равно их оставили неотвеченными? Ну потом во взрослой борьбе он уже у меня стал один из самых, скажем. Взрослый результат он мне показал один из первых моих воспитанников. Это все было юношеские результаты, юниорские результаты. А вот одно из первых достижений по взрослой борьбе показал именно вот Женя. Он стал два или три раза призером чемпионата страны по взрослым. Выиграл Кубок Украины по взрослым. То -то это был один из первых моих учеников, который показал на взрослом ковре, на взрослой борьбе уже такой результат. Наверное, это ну, большая... Есть чем гордиться и моему тренеру, и мне, тем, что да, действительно я во взрослой борьбе достиг там, уровня чемпионата Украины, выиграл Кубок Украины, да, я выиграл там еще Черное море был такой настолько очень сильный турнир по взрослым. Это уровень среднего борца, Укра... ну, среднего борца. То есть я считаю, что каждый ребенок, пришедший в зал, который будет отдаваться без задатков, без каких-либо предрасположенных к борьбе. И, ну, я думаю, к любому виду спорта. Будет отдаваться полностью только трудолюбие, характер, воля. То он достигнет таких результатов. То есть это не сверхъестественный результат чемпиона Украины. Это приятно. А вы вечернюю каву. Кожен вибирає свій спосіб відпочинку, а наш гість вважає, що найголовніше не місце, а саме з ким. Він обирає свою родину. Далі в програмі Історія життя Євгена Ручки. Вы сегодня, прожив определенный этап жизни, понимаете, что э, тогда это был не предел, и вы могли большего достичь, но что-то вам помешало. Сегодня есть какое-то дело, в котором вы можете быть не только максималистом на словах, а попробуйте сделать и не сожалеть о том, как это произошло в спорте. Я считаю, что я где-то не доработал, и время уже нельзя вернуть, вернуть. это. Угу. И не надо этому огорчаться, надо просто сделать выводы и в остальных делах еще больше, с большими трудолюбием, усилиями добиваться, добиваться того, чтобы все получалось. Вы уже семейный человек? Да, у меня супруга и ребенок есть. Ребенку 10 лет. И это самая большая моя гордость. Девочка, мальчик? Девочка. Девочка она занимается танцами. У меня учится в четвертом классе. Это самая большая гордость. И это, наверное, то, ради чего я живу. Вы говорите, как хороший отец. Спасибо за эти слова, как от меня, как от женщины. Прежде всего, скажите, пожалуйста, как вы проводите свой досуг семейный? Есть ли у вас время, вы говорите так много о доченьке, о любви к ней, вы знаете, хватает ли? Его? Вы знаете, вот у меня был случай недавно, вот мы были на киевском турнире международном, кстати, с Юрием Викторовичем. И это был февраль месяц. У меня у ребенка 14 февраля день рождения. На День влюбленных. На День влюбленных, mm -hmm. да. Зовут ее София. И вот, находясь, ну вот мы там отборолись первый день, и там что-то задержались, поехали, пошли пошли поужинали в ресторане, пришли около 1 часов в номер. И знаете, вот вроде бы там и хорошо ребята отборолись, и вроде бы там день рождения, вот, а это как раз накануне день рождения, это было 13 февраля. Вот я подумал, ну вот сколько вот тренера, не только в борьбе, вот сколько они теряют в семейной жизни. Вот я знаете, вот хотел бы быть рядом с ребенком. Но ну, в связи с какими-то обстоятельствами я был в спорте, вот, рядом со спортсменами. Вот надо насколько любить спорт, это не только я, вот все тренеры, чтобы которые... Жертвовать, да? Чтобы жертвовать своей семьей. Это действительно очень большое дело. Поэтому я ребенку, я его безумно люблю, но уделяю, наверное, мало, маловато времени. Надо больше уделять и вообще семье, и ребенку. Вы любите землю? Да, это у меня от мамы. Мама у меня очень любит землю, я люблю землю. Знаете, вот она очень долго, очень тоже много работает. И меня всегда удивляло, что она приезжает, вот у нас дача есть, и вот она приезжает после работы. И первое дело это бежит что-то куда-то копаться, в огород, в сад. И я все не понимал, как это. И вы знаете, вот это, наверное, она мне привела любовь к земле. То. Вы изменились, как вы думаете? Ну, конечно, конечно, я меняюсь. И, и надеюсь, дальше буду меняться, только в хорошую сторону. А давайте с вами похохочем немножко, вспомним, каким вы были, как вас оценивает сегодня тренер в жизни, изменились ли вы? Ну, давайте. Ну, в детстве он такой был чуть-чуть рассеянный, если честно. То есть он, он не сказать, что он какой-то там педант, все сложено там у него. Ну, сейчас, я вот буквально недавно с ним выезжал на соревнования, то есть уже он, конечно, по-другому повзрослел, уже так он, э, не столько разбросанные вещи как-то так, вот он уже, конечно, чувствуется, что повзрослел, что в детстве можно было искать его борцовки или там трико где-то в одном углу, в другом. Сейчас, конечно, ну, меняется человек, наверное, как-то его жизнь организовывать. Ну, есть такое, это правильно он сказал, это было такое дело присутствовало. Вы в удачу верите? Наверное, верю. Желаю вам побольше времени, чтобы хватало и на работу, и на соревнования, и на личную семейную жизнь. Успехов вам. Спасибо, что пришли к нам. И вам спасибо большое. Спасибо за пожелание.